Вот и наш соседский кот. Черныш еще один. Деловой такой, питанный. А может, это кошка. Кто знает. У нас очень много таких проходят тут по двору. Черный кот. Он решил туда в туалет сходить. Вот такие дела. И побежал, красавец. Красавец. У нас очень много здесь котов. Своих 10 штук, да вот еще соседские тут пробегают временами и местами. Как маленькая Багира. Все, скрылся в тумане.